Всем привет! Сегодня займемся ремонтом Hyundai Solaris 2015 года. Пробег 138 777. Расход по городу 6,5. Машина очень мне нравится. А займемся сегодня ремонтом ступичного подшипника заднего колеса. Так, из инструмента нам понадобится, возможно, ударная отвертка, домкрат, баллонник, ключ на 12, 17, крестовая отвертка, головка на 14, головка на 12, молоток и карщетка. И, конечно же, нам понадобится ступичный подшипник. Ну как ступичный подшипник? Ступичный подшипник отдельно не продается, и он продается вместе с ступицей. Цена оригинала 6200 рублей. И корейский аналог, который я вот сейчас купил, вышел во мне 3453 рубля. Там у меня бонусная карта есть. Так он стоит 3500 с чем-то. Так что приступаем к работе. Итак, раскручиваем суппорт. Гайка на 12, а здесь на 17, если очень будет плохо идти. Нижний, вот нижний и верхний болт суппорта. Расслабляем и направляющие вытаскиваем. Ну, и вытаскиваем сам суппорт с колодками. Так, итак, вытащили болты направляющих. Вот они. Отсюда вытащил болты направляющих. И вытаскиваю суппорт, чтобы он дальше не мешался нам. Снимаем колодки. Колодки еще живые, походят. Размер большой еще. Опа. Эти железки никуда не выкидываем, складываем. А вот он и звук. Как я определил, что это именно ступичный подшипник, по утрам, когда с места страгиваешься, был прям жуткий скрип. Я думал, что колодки. Ну, продолжим. Теперь вот откручиваем вот эти болты самого крепления суппорта головкой на 14 или ключом на 14. Здесь роли не играет. Ух, не в ту сторону кручу. Вроде неплохо откручивается. И вот этот нижний.
вот этот нижний. Сам суппорт отводим в сторону. На диске, тормозном диске, вот он, болтик, его раскручиваем. Можно попробовать простой отверткой, может быть и откроется. Ну да, открутится. Смазки было много, видимо, не прикипел. Откладываем в сторону, дабы не потерять. Диск, конечно, уже в ужасном состоянии. Уже борозды. Ну, это в следующий раз. Или зимой. Вот она, в принципе, вся и ступица. Ну вот, ступица. Это ее крепление на 4 болтах. Вот ее шум. Можно открутить ключом на 12. Но я думаю, конечно, она будет потяжелее так. Да, тяжеловато будет открутить. Ну, лучше взять головку на 12 и крутить. О, да, резьба там прикипела. Вот ступица у нас расслаблена. Далась она совсем нелегко.
Ну, теперь берем молоточек. Легкими движениями постукиваем, выбить ее со шлицов. Вот и все. Ну вот, отсоединили кожух диска. Вот эта ступица уже все, больше нам не нужна. Пока откладываем. Ну вот, попшихали ВДшкой, почистили, смазали, болты смазали. Приступаем к сборке. Ставим защитный кожух и в ступицу. Ну, здесь не промахнетесь, здесь направляющие. Вот они. Ну, прям направляющие. Раз. Оп. Все, ступица на месте. Начинаем наживлять. Все в обратном порядке. Опять берем головку на 12 и закручиваем. Ставим диск. Смотрим, чтобы сразу совпало отверстие под болтик, крепеж диска. И закручиваем. Начинаем крепить крепление суппорта.
Ну вот, ступичный подшипник поменен. Времени было затрачено около часа. Думаю, в сервисе попросили за эту работу 800 000 рублей. Если видео понравилось, ставим лайк, подписываемся на канал. До новых встреч!